So scandalous. You know you wanna sing with us, That's why you know you should be scared of us, That's why looks to kill, straight talk, sex appeal. One touch gives me chills, and we ain't even close yet. Rough neck all around. Добрался я наконец-таки. Это ремкомплект на коробку «Газель». Вот эта вот упаковочка, она стоит где-то 1500. Сюда входят прокладки, входят подшипники вот такие новые. Их тут 5 штук. Эти 3 одного диаметра, эти чуть побольше. 2. Сюда же входят сальники. Сальнички входят. Заодно и сальнички поменяем. Маленький подшипник. Большой подшипник. Так, еще сюда так, гудит один подшипник вот такой вот на коробке. То есть я купил в комплекте, их сейчас здесь два подшипника. Это на коробку обязательно покупается. Вот эта звездочка на 5-ю передачу. Вот, я ее на всякий случай взял, но у меня она в полном идеале. Я взял на всякий случай, все-таки поставлю. Тут еще прокладка, это что-то должно быть. Вот эта вот фигня вот сюда встает. Нет. Вот это вот сюда внутрь вот так вот. Вот эта вот фигня, она внутри вот так встает. Чпуньк. И все, и внутри он так вот работает. Вот эта штука. Все, как-то так. Почему же стала гудеть 5-я передача? Я не мог найти одну шайбу. Вот тут 5-я передача. Вот. Дальше идет фиксаторы и шайба такая круглая. Вот. На шайбе выработка большая. Вот. И я не мог долго найти эту шайбу. Ремкомплект все есть. У продавцов тоже спрашиваю. Тоже шайба. Не знают, говорит, про эту шайбу. Нашел я вот такой вот комплект. ГАЗ. Вот. Это комплект на коробку всех стопорных колец. Все кольца, пластмасски. И вот она, вот эта вот шайба. Вот она. Вот с этой стороны у нее выработка. Такой паз образовался. То есть она где-то вот так вот встает. Вот так вот. И между ними там фиксируется здесь такая штучка. Вот. И первым делом выработка вот на вот этой шайбе. Появляется люфт. 5-я передача начинает туда-сюда вот так вот прыгать. И из-за этого появляется гул. То бишь сначала у вас изнашивается вот эта шайба. Вот. Если вы забиваете на гул, на шум 5-й передачи, дальше у вас идет износ вот этого шестерни, износ, начинает ее выбивать, начинает вот здесь съедать вот эти вот зубья, начинает их съедать и со временем передачу начинает выбивать, после чего начинает обламывать вот эти зубья. Вот, если вы запустили коробку передач, и она у вас начала выбивать, то 100% берете вот этот набор с кольцами, шестерню 5-й передачи, подшипники обязательно, сальники, вот этот набор обязательно покупаете. Здесь большие подшипники. Сейчас я распакую, покажу. Вот такой подшипник. Вот эти подшипники у меня в данный момент, они в хорошем состоянии. Они не стучат, не гудят, не люфтят. Вот, но они были в комплекте. Комплект продается. Вот эти тоже под замену. Пластмасски. Все, как-то так. Вот этот вот набор вам нужен для того, чтобы устранить гул на 5-й передаче. То бишь шестерна, 5-я передача,
Все шестеренки, они продаются отдельно, и третий, и первый, и второй. Сюда вот, на который накладываются детали, тоже все продается абсолютно. Шестерня стоит где-то 1200, вот это. Набор где-то 1,5. Вот, и вот этот набор колец стоит 1000. Но в наборе мне самое главное это вот эта шайба. То бишь вот эта шайба, она вышла из строя на коробке. И все. Гудит 5-я передача. Первая причина это вот эта шайба. Вот из-за нее потом появляются последующие последствия, которые приводят коробку к поломке. Ну и вот этот обязательно тоже купить. Потому что на моей коробке вот этот подшипник, он там раздолбанный. Вот этот, один. Их там два. Вот один у меня нормальный, а один раздолбанный. Но я раз комплект купил уже, я все заменю. Все заменю. Все, как-то так. Ремонтируйте «Газель». Машины свои, не бойтесь. Все легко меняется, все очень просто делается. Тоже не было. Все стопорные кольца. Все тут хорошо. Вот этой вот не было. Я разобрал коробку, вот этой не было. Я не знаю, куда она ставится. Возможно, ее съела тупо. Возможно, где-то она вот здесь ставится. Так вот что-то. Возможно. Ну, скорее всего. Вот, на 5-й передаче вот эта фигня. Когда начинает вот это вот все дело люфтить, трястись. И все это дело ломается. Так, ну коробка у меня, я ее в первый день разобрал, посмотрел все. Обнаружил вот эту шайбу, на ней был износ. Вот. Я ее назад собрал коробку. Потому что не мог найти вот эту шайбу. Оказалось, что она вот в этом комплекте стопорных колец. Все. В следующем видео буду показывать, как я разбираю и собираю коробку. Ну и результат поможет, не поможет. Я думаю, поможет, потому что 100% тут уже ломаться больше нечего. Все, всем удачи, всем хороших выходных, всем всего доброго, до свидания. Angel